Друзья, всем привет! Значит, столкнулись с проблемой на 210-м Мерсе. Загудел редуктор. Ну и вообще, в принципе, по редуктору. Свист, гул, скрежет, не поймешь. Думали, подвесной 3 раза меняли разных фирм, потому что, говорит, бывает, какую-то дешевую фирму купишь, такой же звук. Потом на хвостовике коробки решили, что подшипник. Все, в общем, все отсоединяли, крутили рукой, все хорошо, без люфтов. Скажешь, как звук, что идет непонятно откуда. Звук идет снизу, ближе к центру, посередине машины, если в салоне сидишь, в центре машины, а если открываешь окно или дверь, как будто задние ступичные подшипники. Уже проверяли даже так, что если залазишь в багажник, ну да, редуктор, считай, прямо внизу под багажником, опять же непонятно. В общем, звук идет в центр машины больше, получается. Кардан же внутри пустотелый, и в салоне получается как будто в районе коробки у подвесного. Окно открываешь, как будто сзади. Да, окно, дверь открываешь, как будто сзади. В общем, скинули мы редуктор. Вот новый, с Японии, за 10 тысяч, пробег 50 тысяч на нем. И вот это. В итоге, вот, даже если вы поедете на разборку, как проверить редуктор? Ну, вот он предлагает, например, стоит 10 редукторов, к примеру, да? Вот новый редуктор, вот хвостовик крутится, без всяких закусов, без всяких звуков, и никакого закуси нет. И вот мы скинули наш. Ну, люфтов, да, вот хвостовик, чтобы вот это влево-вправо не было. Ну, здесь тоже потрогать. Здесь ничего нету, и без всяких закусей. И звук внутри вообще ничего не идет. А внешность, когда меня определить его. Он его мог подмыть, покрасить. А вот мы сняли. Да, то есть вы по внешности, по частоте не смотрите. Вот мы сняли только что, 5 минут назад. Вот видите, я пытаюсь прокрутить, он Закусил. Потом прикрутился. Вот видите, он по сантиметру раз идет. Каждый сантиметр идет закусь. Вот он, видите, как потихоньку. Вот опять закусывает. Скорее всего, подшипник, а не пара. И если прислушаться, тихо. Шелест слышно. Шелест, да. Скорее всего, этот подшипник вот тут конусной стоит, и он часто закусывает, разбивает. Да, знает, а может и эти. Здесь, я не знаю, конусные тоже, наверное, по-моему. Ну, короче, скорее всего, не пара, а скорее всего, в общем, подшипники. будете, когда редуктор собирать, бэушное, крутите его. Вот, видите, как он крутится? Да. Идет, тык-тык встает. Тык-тык-тык. Вот, это идеально. Это равномерно, без всяких закусей каких-то. Пробку сейчас на нем выкручивали. Пробку, видать, на этом, что ли, на родном клею, или как там правильно называется. Ну, пробку с трубы откручивали. То есть даже в пробку никто не лазил. Сними в полосях. Не лазил. Синий остался клей вот этой головой. Вот с этой стороны. Вот, смотрите. Еще да, синий цвет. Родной. И сейчас я его поставлю. Фланец. Гайка. Видите, она как завальцована в этом месте. Видно, помечена краской. Еще заводская все. Вот он, видите, без всяких закусей крутится. Если гайка откручиваешь, значит это уже хреново. 5. А вот смотрите, я руками сейчас крутить, вот там слегка. Вот кручу. По 3 сантиметра. И он это... А вот сейчас... О, вот, даже редуктор крутится. Ну да. То есть вот я. А если дернуть, он прокрутился. А если плавно, сейчас дойдет до этого места, я думаю. Ну да, аж редуктор разворачивается. Хоть он весит 27 килограмм. Да. А так тык-тык-тык. В общем, эта ситуация была на 210-м, не подвесной, не подшипник, фланец коробки, не ступичные. А видите, звук, как я сказал, непонятно откуда. Дело было... Подъемник, когда крутился, ни хрена не поймешь, откуда звук идет. То ли ступичного, то ли с редуктора, то есть вот так. Но в идеале отсоединить полуось и крутануть редуктор был. Но он без нагрузки, он себя не проявлял. А вот на ходу прям с минимальной скоростью, с 20 километров начинал прям... Прям как троллейбус, вот говорят, троллейбусный звук, так у-у-у-у. Такой вот, да. Как вот на задней едешь, когда она, да? Ну, Вот такой же там параметровый на переднем был, начинался. А к 140 уже появлялся гул, когда, знаете, прям
Вроде, опять же, вроде сзади кажется, а вроде с центра машины. А на некоторых скоростях он пропадал. Например, с 80 до 90 его не слышно. К 100 появлялся. То есть основной был на 40 и на 6. А так сколько на машине? 300 пробег? Ну, написано 306. Ну, если родной, если то 300 родной, отошел. Так ему пора уже подойти. Еще неизвестно, что, масло залили, какую-нибудь жижу. А вот в этом, в нем сейчас открутили пробку, масло родное и залито. Пахнет не пойми чем, то есть не как у нас трансмиссионка. Открыл вот это, она сразу пахнет, ну, стандартно. А тут запах такой, как сказать, даже прикольный. Такого у нас, в общем, здесь в России нет такого масла. Да, вот смотри, тут гайка, да? А здесь, кстати, тоже, может, ее не откручивать, потому что видно, тоже метка стоит. Вот это скинуть, посмотреть. Да, может, ее не откручивать, там все равно как-то короче, грязненько-фигазненько. Свое он отходил. А здесь гайка, блин, прям блестит. Здесь, кстати, смотри, замят прям один в один. Видно, что уже не откручивали. Рукой не, колхозный. Нет, да. Один в один. Да, вот метка раз, и вот напротив под ремонт. Это, проточка, шпоночный паз. Ну, под замятие, вот. Ее не откручивали, кстати, тоже, ни разу. То есть, вот он снова проходил 300 тысяч, и только потом подшипники. Опять же, не пара, скорее всего, пара отличный металл, нифига ей нету. Скорее всего, просто подшипники. Скорее всего, из-за того, что поменяли масло там, может, 1100 назад, и хреново какую-нибудь залили, какую-нибудь подделку, ну, или, может, не той консистенции жидкой, там, или что, наоборот, густой, может, не проникало. Или полусинтетику вместо синтетики. Да, ну, там крутится. Так, редуктора на разборках бэушные 5-6 тысяч стоят. Ну, а вот это, конечно, вообще состояние нового. Я думаю, 1050 пробег максимум. Ну, смотрите, он даже вот, и он не намытый, он такой и есть. Не крашен, да, он в одной краске. Ладненько, друзья, кому в пользу, лайк, подписываемся. А, еще дальше скажу. Не види. Кто хочет послушать, как он гудел, как он пищал, ко мне на канал заходим, к Александру Амочкину. Там ссылочку Андрей вставит ниже. И послушайте, как он пищал, на каких оборотах, на каких скоростях, там пару видео есть. Все, давайте. Все, всем пока.